Закончили установку каминной печи КЗ-9. Подиум, печь, дымоходы, наши изоляционные плиты, экран потолочный, юбочка, шибер. Вот так все у нас на первом этаже выглядит. А это на втором этаже. Также там пожароизоляция из кальций-силиката, базальтовая набивка, дымоходы, кальций-силикат, набивка. И закроется все это потом экранами, когда все подошьется. Вот так у нас все это красиво выглядит, работает. Класс, едем дальше.